Всем доброе утро. Кирилл проснулся, позавтракал, чай, тортик и побежал в бункер управляться. Они хотят сильно шпаклевать эти дырки. Бабушка. Да, но ставьте лайки, если это важно. Да, Кирилл сразу за работу. Там не берите, потому что вам это после видео вам рассказывал. Расскажешь, да. А теперь я вам напомню. Да, он напоминает, что ножиком лучше не пользоваться, но Кириллу разрешают, да, резать овощи и обои снимать, правда? Да. Он никогда стройкой не занимался, а сейчас он прямо стал строителем. Да, Кирилл? Он бабушке помогает, потому что в бункере надо делать ремонт. Да, Кирилл? Да, это мой кот Беляш, а бабки Все поздирал. Да, Шкоду понаделал, и после беляша мы будем выбирать. Да, руку прокусил беляш сильно очень. Бабушки Иры рука болит, и Кирилл понимает, да, что ручка болит. А сок будете делать? Да, будем. Будете, молодцы. А Илья, что не помогаешь Кириллу? Ну, вот Илья не берется за работу так, как Кирилл, да? Не хочет. А Кирилл проснулся, я пошел в бункер убирать, да? Вот умничка, помощник будет. Он до начала сказал, что мы шпаклевали. Ну так, чтобы шпаклевать, надо тут порядок навести еще. Тут еще много обоев снимать, и тут еще вот надо убирать. Ты бы взял мешочек, бабушка принесла мешок. Иди сюда, Илья. Вот мешочек бери. И давай собирай туда бумагу. Ничего страшного. А как? Работа вся такая. Давай. Ясно. Илья, давай собирай обои. Давай. Давай вместе с бабушкой. Кирилл рвет, а ты давай собирай. Давай. Буду держать. Самую легче работу я буду держать. Нет, Илья, давай работай. А давай бабушка поддержит. Вот так вот. Нет, я буду сама держать. Давай, надо собирать, давай. У бабушки ручка болит. Кирилл понимает, что ручка бабушки болит. Чем ты воняет? Ничем. А Миляш так покусал руку, аж припухла. Там все ходят покусанные, все соседи от Беляша, все он как собака, никого в дом не запускает. Кто-то стучится, и знакомые так: привяжи, пожалуйста, своего кота. Все вот так вот, все ходят вот такие покусанные. Рука болит до ужаса, припухла. Вот так вот. Ой. А Кешенька кушает, да? Маскалил. Да, солнышко. Илья помогает Кириллу, Кирилл в грязь влез и весь самокат в грязи. Да? А мы идем на речку, посмотрим речку, да? Да, ты ж. Так, а я его погоню вот. Да. Я самокат вот, речку загоню. Вот, и там грязь отмоется. Ой. Да? Да. Ой, боже, какой у нас тут бардак, посмотрите. Ужас, какие мы нечистоплотные. Вся грязь, даже пакеты на дереве. Так, сильно не бежи, Кирилл. А где-то лиса может сидеть, ты не бежи. Тут у нас лиса лазит. Они ж сильно захотели это вот, выйти к речке. Ну да, где-то тут бегала она. Здесь уже этот плавал. Я тоже тут плавал уже. Ну такой, смотри. А я, кстати, уже один раз наступал на змею. Ой, ну и нафиг, не надо. Реально, я возле Максимова дома наступил на змею. Она зашевелилась. А водичка какая хорошенькая, глянь. Чистенькая, да? Так, все, только ноги не мочить, не вставать и не заходить туда, а то вас ума хватит. Кирилл, Кирилл, отойди от воды. А он же будет мыть. Мыть, не надо мыть, будет мокрый. Да. Бабушка помоет, давайте. Вот задом, да. Вот. Помойте самокат мой. Да? Ну да. О, он сейчас Илья помоет. Илья, спасибо, что помоешь. Ага. Я бы еще сейчас щеточку дать. Ага, щеточку. Тут Илья, нет. и сейчас и тут. И ты тоже бери палку. Палку?
камыш это, не палка. Камыши. Стоп, подожди, надо здесь проверить. Илья, чуть-чуть дальше от воды отойди, пожалуйста. А, все, помыли. У меня палка, блин. Моют транспорт. Да, мой. Сели кушать пельмени со сметаной, салатик редиска с огурцом. И каждый с телефоном. Да? А? Ну, приятного вам аппетита, потом начнем работать. Да? Раз, поклевай будем. Да. Я люблю поклевать. Ну, посмотрим, как ты шпаклюешь. Все. Илья помогает бабе дырки заделывать, да? Да, а И скоро Кирилл. я буду. О, вот так, и вниз, растягивай ты перчатки, ты можешь вот так вот и накидывай. А может? Ничего, ты перчатки, натягивай ее получше вот так вот. Помогают, у бабы рука болит, так они бы решили помочь, да? Да. А ты ж... Мне пальцы склеились. Ой, Илья, давай я сама, помощники вы. Нет. Давай быстрее, оно загуснет. Это цемент-клей папа дал. Это тебе мешает коробка. Давай, вниз тяни, давай, шевелись. Строитель. Он типа знает, бы папа ему показывал, как делать. Может, я помогу? Подожди, Кирилл, отойди. Я уже понял, как надо. Хорошо, ты понял. Можно я ему помогу? Давай. Замазывайте. Вот то подбираешь и тоже растягиваешь. Вот так. Ой. Да Илья, я нет. вижу, у вас не получается. Давай я сама. Давайте я вот чуть попробую. Давайте. Ты будешь тут. Вот так. Вот тут снизу все Ну, подбирает и Кирилл. все туда. Кирилл, подожди, это не игрушки. Бабе надо дырку заделать. Подожди. Давай мы сначала одну дырку замажем, потом вторую. Ну, Не давай. надо, не лезь пока, мисс. Ну, Ты вторую ты будешь мазать. Я согласна с тобой. Дам тебе возможность. Давай, Илья, по-хорошему. Делай. Ты ж у папы учился? Конечно, учусь. Вот. Опа, да. В общем, дала добро. А что так? Это ты тень такая. Ой. Сказали, что поможет. Илья кричит, что он знает, он папе помогал, а у меня рука сильно болит. Ну, пускай пробует, тоже надо пробовать. Илья, снизу подбирай вот тут все тоже, чтобы оно не оставалось там на клеенке. Ну, а кто их научит работать, как не бабушка, да? Даст такую возможность. Давай. Может, я этот стол убрать? Уберу, подожди, когда заделаем дырку немножко, мы ее не совсем немножко, она подсохнет, завтра еще надо будет замазывать. Вот так каждый день мы ее понемножку будем замазывать, да? Давай. Не получается. Не получается. Да, тяни вверх, тяни. Давай. Вот это со шкрябу и тоже сюда, со стенки. В дырку. Да, я сейчас закину. Мне папа так показывал. Тут надо... И моя очередь настала. Он тоже хочет, но нехай уже помогают, сынок. Как-то ж учиться надо, да, Кирилл? Да. Давай, хорошенько в стенку вдавливай. О, будущий строитель будешь бабушке помогать. Они как-нибудь хай уже позакидывают, а там буду подсохнет, еще намазывать и выравнивать тогда. Иля, иди сюда. Кирилл, у тебя не получается. Давай бабушка сама. Да, я лучше вот так вот делаю. Ну, делай руками. Давай руками к стенке дави. Вот так, дави. Получается. Ты ж перчатку для этого и одевал. Вот так, да, давай, солнышко, работай. Вот, он будет помогать. Вот, умничка, давай, работаем. Потом завтра еще надо будет мазать, потому что руки потом помоешь. Нам надо же ее потихоньку замазать, она подсохнет, мы опять накидаем, потом опять накидаем. Тут такая дырка большая, там кровать же не влазила, то что у вас сейчас большая, да? Давай, руками не лезь. Вот. У тебя для этого есть перчатка, натягиваю. Конечно, она большая, но ничего. Тем не менее мы учимся, да? Вот так. О. Строитель.
Работай, работай. Они так ждали этого момента. Что ты все на одну кучу, а вниз накладывать? Там уже хватает, там оно уже это, внизу нету ничего. О, вниз, вот так вот, туда-сюда. Давай, солнышко, туда-сюда. Давай. Смотри, вот там на полу упала. Бери ту массу и тоже кидай сюда. А то сейчас бабушка начнет работать. Вот в дырку большую. Неудобно, перчатка большая. Нету маленьких перчаток, да? Ну давай, хотел работать. А потом нам надо будет, наверное, намочить стенку, намочим с вами, да? И будем то, что не слезло с обоев, снимать обои. О. Вот. И вниз, солнышко, вниз иди. Там уже не пхай туда. Внизу-то нету. Ты же видишь, где есть, а где нету. Ну ты все время туда. Я тебя прошу вниз. Ты знаешь, где низ? Да. Ну вот вниз давай. То помоются руки. Не страшно. То все можно помыть. Тогда вот это возьму, да? Да, да. А что? Натягивай перчатку и давай. Это вот, работай. Потому что строители еще так вас. Строители, да, вот будешь строителем. Давай бабушка быстрее сделает, а? А? Ну, я ж тебе объясняю. Кирилл, туда вниз. Ну, что ты все в одно. Ну, сейчас все спадет. Вниз. Понимаешь, что такое низ? Вот низ, вот. Давай туда. У тебя все в одно место. Он натыкал в одно место, и все. Давай вниз. Давай, солнышко. Давай, у тебя уже и раствора мало. Дай, все, давай я. Все, давай, уходи. Снимай. Ложи на клеенку ее. На клеенку. Все. Помощник, иди руки мой. Давай. Я уже сама управлюсь. Ну, вот так сначала дети позамазывали, потому что тут еще надо будет, такая подсохнет, потом еще. Потом уже будем выравнивать. Ну, у них такое желание большое, что если дети хотят, я считаю, что надо позволить. Уже как будет, такие будут. Ну, тут будет обоя. Потом выровняем, позакидаем. И уже клей цемента у меня нету. То, что Леша дал, это весь клей цемента. Там замазала, тут надо будет, наверное, завтра возьму клей цемента. И еще будем выравнивать. Пока мы не сделаем ровненько. Закидывать сильно глубокие ямы. Вот эти вот. Ну вот так. Надо намочить стены. Чтобы обои отсохли, которые день не поснималось. Ну, в принципе, те обои, они вообще не снимались. И никогда нельзя было снять. Так на них клеило. И их до сих пор нельзя снять. Вот такие сильно крепкие обои. Вот это вот фотообои были. Такие крепкие. Какой-то кошмар. Вот. Сейчас Леша позвоню, спрошу, есть у него еще клей цемент или нет. Потому что он дал. Ну, тут вот так где-то было. Мы разбавили. Дети помогли. Тут Кирилл как мог сделал, помощник. Ну, а что ты сделал? Они стараются, помочь хотят. Значит, надо и помогают. Тогда у них в памяти что-то останется, что они бабушке помогали. Это хорошо. Я считаю, что это очень-очень хорошо. Ну, все, хай сохнет. Дети сейчас себе сок сделают, так и отдыхают. Всем привет, со мной снова Ты что будешь делать? Сок с Илюшей. Давай, у каждого по апельсину, каждый свою апельсину выдавливает, да, сок? Да. Бабушка приготовила 2 стакана. Аккуратно режь пальчики. Давай я тебе помогу. Кирилл, да, я помогу. Ты пальцы сейчас... Как-то ты неаккуратно режешь. Ну. Давай бабушка порежет. Илья, можешь ему помочь? Да не надо, уже все. Все, он уже сам. Все. О, ну все, получилось. Как Теперь нам надо вот что делать. Так, ты ближе к себе. Давай вот так. Да, сильнее ее вот так вот. Нет, вон твой. Твой апельсин целый. Да не надо. Он капает все. Илья боится. Так дави, вот так, не бойся. Я боюсь. Не надо бояться. Дави, жми. Кирилл уже себе сок выдавил. На, Кирилл. Они поработали, заработали сок, да?
Да? А то Илюше стакан. Самостоятельно сок делает, а инспекторы делают. Кисленький, да? Да. Но зато полезный. Вибрация. Без этих. И что? Оля. Еще вот эту сторону А я надо. тебе Ты вот так ножом разрежь, и вот это выгрызай, где апельсина. Ну все, Илья, на стаканчик выливай вот так, аккуратно, как Кирилл выливал. О, как он. Себе сок. Каждый себе сам сок сделал. О, У меня молодцы. больше даже. Так он уже пил только что. Ну, попробуй, скажешь, как тебе. Кисленький? Очень кислый. Не нравится или нравится? Что кислый не нравится? О, А, вон она вторая. А ну, можешь подавить на вот эту. А ну, на вот этот. А ну, лучше выдавливать. Нет, там нема что выдавливать. Все, не, ну не выдавливай. Да сколько там того сока? Чуть-чуть. Нет, хватит. Не надо, хватит, бо вы ее так спалите. Не надо ее так много мучить. Давайте откроем. Давайте откроем. Там бубки. Там зачем тебе эти бубки? А, ты апельсинку взял, да? Ну все. Такие Илья выпил весь сок. Который уже не сильно. холодный. Но зато сок выпил свежий. Полезно, да? Холодный, если долго пить, то он становится сладким. Ну да.